увидеть недоступное. Давайте быстро откроем Иеремия 33. 3. Мы об этом уже читали однажды недавно. И было слово Господне к Иеремии вторично, когда он еще содержался во дворе стражи. Так говорит Господь, который сотворил землю, который устроил и утвердил ее. Имя ему Господь. Возови ко мне, и я отвечу, и покажу тебе великое недоступное, чего ты не знаешь. Это Бог говорит пророку, чтобы пророк как бы говорил народу. Он пророчествует, говорит так, говорит Господь, народ. Бог говорит, чтобы ты, народ, взвал к нему. Возови ко мне, я отвечу и покажу тебе великое недоступное, чего ты не знаешь. Итак, мы видим, что это высказывание или призыв самого Бога, который обращается к своему народу. И Бог всегда желает, чтобы люди как бы искали Его сердце, искали познавать Его волю, и они взывали к Нему. Когда мы призываем имя Господне, и мы просим у Него, взываем к Нему в молитвах, Бог говорит, каждый раз, когда человек это делает, Господь внимает. Господь слышит. Со стороны Бога нет такого, чтобы человек воззвал к Нему, сказал, о Бог, и не важно, может быть другими словами, Создатель или Иисус, у меня то и то и то, пожалуйста, обрати внимание. Бог 100% слышит. Бог, даже если Он не хотел слышать, Он слышит это. Итак, другой вопрос, насколько Бог ответит. Это высказывание, это Слово Божие, которое обращено к народу. Народ, который принадлежит Богу. Сегодня народ, который принадлежит Богу, с духовной точки зрения, это церковь. Всегда бывает некая дилемма, когда люди рассуждают о народе Божьем. Есть такое понимание, что евреи – это один народ Божий, или первый народ Божий, который сохраняется до сегодняшнего дня, остается народом Божьим. Рядом есть церковь, которая церковь. Итак, у некоторых людей есть такое понимание, что с одной стороны есть народ Божий, то есть еврей, а с другой стороны есть церковь. А дальше есть мир, то есть мирские люди, которые не евреи, ну, язычники, не евреи и не христиане. На самом деле, Библия дает нам понимание, что Израиль – это был первый народ Божий, но это иносказательный народ. Это было как тень для того, чтобы в будущем Бог образовал себе истинный народ. Это было как тень для будущей истины. Но, между прочим, они и являлись первый народ Божий. Кто-то скажет, если есть слово первый, скорее всего, будет слово второй. Уместно наверняка будет сказать, церковь – это второй народ Божий. Нет. Бог сам так выражается, что это первенец, то есть первый народ Божий. Но дальше Бог не создает второй народ Божий, или третий, или последний. Есть новый народ. Новый народ – это церковь. Церковь не идет параллельно с евреями. Потому что церковь – это совокупие всех, кто уверовал
и рожден свыше, уверовали в Иисуса. Будь то язычники, будь то еврейский народ. Поэтому к Ефесянам апостол Павел говорит, и те, и другие, они теперь имеют доступ к Отцу в одном духе. Те и другие. Те, которые были близки, и те, которые были далеки. Те, которые были Божьими, и те, которые не были Божьими. Теперь посредством Христа Иисус примирил их обоих, иудеи или евреи и язычники, чтобы через веру в Иисуса те и другие стали новый человек, который имеет доступ именно к Отцу в одном духе. Поэтому все, откуда бы они ни появились, через веру в Иисуса, через новорождение, они становятся новый народ Божий, который и есть церковь. Поэтому нет конкуренции между евреем и церковью. Нет как бы альтернативы. Или мы в синагоге, или мы в церкви. Это не так. Синагога – это переживание Бога с человеком в Старом Завете. Но и те, которые там служили, теперь Бог зовет их, чтобы посредством креста Иисусова стать новый народ Божий. Аминь. Хорошо, но я чуть отвлекся. Бог говорит, народ мой. То есть слово народ и сегодня имеет место быть в лексиконе Бога. И когда Бог говорит народ мой сегодня, Он имеет в виду новый народ Божий. Народ, взятый в удел. Это все, которые уверовали в Христа и родились свыше. И Бог говорит, народ мой, воззови ко мне, я отвечу. По логике Бога, когда мы взываем к Нему, Он должен ответить. Когда мы взываем к Нему, если мы народ Божий, то Он должен ответить нам. Я обязательно отвечу и покажу тебе великое недоступное. Итак, эффективность молитвы связана с ответами. Молитва, конечно же, оценивается, или мы можем оценить силу молитвы через слова, то, что мы говорим и мы делаем во время молитвы. Но на самом деле это человеческая оценка. В духе сила молитвы оценивается по результатам. Именно результаты ответа показывают силу молитвы или силу веры в молитвы. Аминь. И Бог говорит, когда ты будешь молиться с верой, народ мой, я отвечу, и я покажу великое недоступное. Итак, большинство ответов, которые мы можем получить от Бога, когда мы взываем к Нему, просим, молимся. Большинство ответов приходит именно в такой форме, как Бог говорит здесь. Я отвечу. Я отвечу. И отвечая, ты начнешь видеть великое недоступное. Отвечая. То есть, большинство ответов на молитвы, которые мы возносим к Богу, мы не можем видеть их в форме вещей, которые падают с неба. Например, если я помолился сейчас за хлеб, как только я закончу молиться, это не значит, что хлеб упадет с неба. Большинство, это может быть исключение, но большинство ответы на молитвы связаны с тем, что Бог ответил. Бог чаще всего отвечает словом. Бог чаще всего высвобождает слово. Это слово может прийти к молящимся. Это слово может прийти к кому-то другому. Это слово может прийти даже к друзьям твоим. Это слово может прийти даже к твоим врагам. Это слово может прийти даже к царям. Это слово может прийти к обстоятельствам или даже к животным. Неважно, любое творение. То есть
Когда мы взываем к Богу о чем-то, Бог слышит. И Он начинает отвечать по мере нашей веры. И когда Он отвечает, Он чаще всего, Он говорит слово. Он отвечает словом. Но это слово не обязательно ты услышишь это. Это слово может быть направлено к нам. Это слово может быть направлено к кому-то. Это ответы на наши молитвы, но как ответ в форме слова направлено к кому-то другому. Это может быть направлено даже к врагам. А это иногда может быть направлено к бесам или даже к сатане. Или к любому творению. То есть то, что мы помолились, и то, что Бог ответил, не обязательно мы услышим Слово Божие. Вы меня слышите? Смотрите. Что в духе Бог может высвобождать к нам из себя? Это Слово. Он может высвобождать, например, Слово или голос, или настроение, или чувство, или ощущение. То есть, когда Бог отвечает, Он может ответить, высвобождая слово, или что еще? Или голос, или чувство, или ощущение, или настроение. Хорошо. Но чаще всего Он, отвечая, высвобождает слово. Вы заметите, что Господь Иисус говорит, что овцы мои, они знают мой голос. Он не говорит, они знают мое слово. Он говорит, они знают мой голос. Слово и голос – это разные вещи. Чаще всего Бог отвечает словом. Слово не всегда голос. В голосе может быть слово. Но не всякое слово одето голосом. Мы можем слышать голос кого-то и не понимая, что он говорит. Хотя в этот голос есть слова. Но в связи с какими-то обстоятельствами мы слышим голос. А потом мы спрашиваем, а я слышу тебе твой голос. Что ты говоришь? Видите? Значит, голос и слова – это разные вещи. Во всяком голосе или в некоторых голосах могут быть слова. Может быть слово. Но не всякое слово одето голосом. Бог чаще всего отвечает словом. Чаще всего без голоса. Когда слово не одето голосом, то оно становится трудно для того, чтобы услышать или уловить его. Поэтому Слово Божие прежде всего не нацелено к нашим ушам. Голос нацелен к ушам. А Слово Божие не нацелено прежде всего к нашим ушам. Слово Божие может быть обращено к кому, к чему угодно. Слово Божие может быть обращено к клеткам нашим. Слово Божие может быть обращено к какому-то органу моего тела. Слово Божие может быть обращено к моим деньгам. Деньги имеют уши, чтобы слышать Слово Божие. Слово Божие может быть обращено к любому творению в пользу мне. Слово Божие может быть обращено к мука и масло. Не громко скажи. Угу. Почему? Потому что слово было высвобождено. Слово может быть обращено к чему угодно. И чаще всего, когда мы молимся, Бог отвечает нам слово. Чаще всего. Иногда голосом, иногда настроением, иногда ощущением. Но чаще всего Он отвечает нам словом.
но слова не всегда приходят только к нам. Поэтому, если, например, мы молимся за кого-то, Бог, отвечая слово, Он чаще всего говорит человеку, за которого мы молимся. Понимаете, я хочу порассуждать об этом с вами. Плохо, мало сегодня нас здесь, но героям достойно хорошей пищи. Потому что это то, что чаще всего соблазняет людей, которые долго молились или молятся. Они говорят, я не вижу ответа. Потому что мы не знаем, в какой форме или каким образом приходит ответ от Бога. Большинство твоих молитв, брат или сестра, отвечены. И много из этих ответов уже воплотились в твоей жизни. То есть, бывает, что мы молимся за кого-то. Бог говорит, хорошо, нам Он напрямую не говорит. Но, соответственно, эта молитва, Он отвечает словом, и Он направляет слово именно к кому-то или к другим людям во благо тому человеку, о ком мы молимся. Вы меня понимаете? Скажи слово. Самое трудное в духе, в отношении и взаимодействии с Богом, это слышать Его слово. Потому что мы чаще всего ожидаем слышать слово ушами, внешними или ушами сердца. Но не всегда Слово Божие бывает направлено к нам. И Он говорит, я отвечу и покажу тебе великое недоступное. То есть то, что Бог ответил, Он отвечает прежде всего слово. И я много уже поговорил об этом, и вы поняли, что ты не всегда можешь услышать, что Бог тебе ответил. Потому что слово не обязательно к тебе. И даже если к тебе, не обязательно в уши. Например, когда мы молимся за исцеление кого-то, за чье-то исцеление. О Господь, исцели его, о Господь, и все. Мы не часто слышим, чтобы Господь сказал, да, теперь я его исцеляю. Но проходит время, мы слышим, что тому человеку становится легче. И он даже ничего не слышит ушами. Но просыпается утром, становится... То есть Бог, скорее всего, посылал слово к конкретному духу, который мучил этого человека. Сказал, за него молились, теперь оставь его. Или послали слово конкретному органу, который был больной, сказал, исцелись. То есть Бог, говорящий Бог. Самая разговорная личность – это Бог. Самая разговорная личность, которая говорит почти что постоянно, это Бог. Но это не значит, Он говорит постоянно тебе или мне. Нам, кажется, Бог редко говорит нам. Но Он говорит чему-то и кому-то. Поскольку на земле, с земли поднимается много молитв с утра до вечера. Правда, да? Когда мы будем спать, в другой стране они проснулись, у них утренняя молитва. Когда они будут, потому что Бог так сотворил все, что невозможно, чтобы с земли они славили Бога или не молились. Не получается. То есть постоянно молитва, поклонение на земле происходит. И все происходит так, что когда сейчас у нас 7 часов вечера, где-то или 7 часов утра, или 12 часов, или полночь. То есть, когда мы будем полночи засыпать, вроде никто не молится. Где-то уже утро, и они идут на утренней молитвой. Видите? То есть, на земле постоянно поклонение Богу и постоянно молитвой. Поэтому Бог постоянно отвечает. И нам кажется, что Он молчит. Нет, Бог постоянно отвечает. Он высвобождает слово. И после того, как Он высвобождает слово, Бог говорит так: я отвечу и покажу тебе. Это означает, после того, как Бог ответил словом, или настроением, или ощущением, или, что еще? Голосом. Хорошо, остаемся на уровне слов. Когда Он ответил словом, Он ответил, но мы можем не увидеть эти ответы. Ответы могут быть дивнее. Ответы могут быть чудеснее.
no мы можем их не заметить. Поэтому говорит, следом за этим, что я сделаю? Покажу тебе великое, недоступное. Сегодня мы помолимся, чтобы не только чтобы Господь отвечал, но чтобы Бог научил нас видеть то, что Он уже делал и делает по нашим молитвам. Еще некий скачок нашей веры связан с тем, что я говорю сегодня. Когда об этом мы не знаем, наша вера может переживать депрессию. Мы можем думать, что Бог никогда нам не отвечает. Есть люди в христианстве, которые годами ходят в церкви, и у них подсознательно есть такое понимание, что Бог их не слышит, что Бог им не отвечает. Что ты молился? Вы помолились, молитесь у вас. У меня что не молюсь, ничего не происходит. Этим людям надо услышать, о чем я говорю. Потому что они, скорее всего, ожидают услышать голос Бога или Слово Божие. Ответы есть, но эти ответы надо еще увидеть. Хорошо. Давайте откроем местописание. Бытие. 21 глава. И мы читаем с 14 стиха. Это маленький рассказ о том, что происходило в доме патриарха Авраама между ним и его женой Сара, и еще третья личность там появилась, Агар. Когда Агар забеременела от Авраама, и были проблемы между Сарой и Агар. И тогда Сара выгнала служанку. И Бог сказал Аврааму, не огорчайся ради отрока. Потому что Агар родила и начала вести себя гордо, унижая Сару. Вы эту историю знаете. Бог говорит Аврааму, не огорчайся ради отрока и рабыни твоей. Во всем, что тебе скажет Сара, слушайся голоса ее, ибо в Исааке наречется тебе семя. А от рабыни я произведу народ, потому что он семя твое. И Авраам встал рано утром, и взял хлеба, и мех воды, и дал Агаре, положив ей на плечи, и отрока, и отпустил ее. Она пошла с сыном, как этого сына звали? Исмаил. И заблудились они в пустыне Версаве. И не стало воды, и она оставила отрока под одним кустом, и пошла села вдали, в расстоянии на один выстрел. Ибо она сказала в себе, не хочу видеть смерти отрока. И она села и подняла вопль и заплакала. И услышал Бог голос отрока, и ангел Божий с неба возвал к Агар и сказал, что с тобой, Агар? Не бойся. Бог услышал голос отрока оттуда, где он находится. Встань, подними отрока и возьми его за руку. Ибо, говорит Господь, я произведу от него великий народ. Дальше. И Бог открыл глаза ее, и она увидела колодец с водой, и наполнила мех водой. Смотрите, она заблудилась, она с ребенком, еда закончилась, вода закончилась, она понимает, что они не знают, куда идти, поняла, что, наверное, смерть, говорит, я не хочу видеть страдания и смерть ребенка, и пошла в другое место, сынок, садись здесь. Она пошла, в другое место начала плакать, сокрушаться, потому что выхода нету. И Бог возреагировал. Она услышала
он услышал вопли, слезы и страдания ребенка. Так что и Исмаил может молиться, и Бог ответит ему. Аминь. Потому что в нем течет семя, течет кровь Авраамова. Хорошо. И потом ангел заговорил. Это было донесение. Ангел донес ответ от Бога именно маме. Не бойся, возьми ребенка, возвращайтесь. И как только ангел закончил, донес Слово Божие ей, написано. После этого Бог открыл ей что? Глаза. И увидела, что рядом находилась что? Колодец. Это значит, что это колодец находилась уже там. Это колодец не появилась после молитвы или после вопля и слез. Это колодец находилась там. Но когда она сидела там, они когда искали, куда идти, когда она оставила ребенка, она не видела это. Бог ответил. Но то, что ангел заговорил от Бога, вода не появилась в мире. После этого Бог открыл ей глаза, и она увидела. Чаще всего, те вещи, которые мы просим в молитвах, то, что мы просим, чаще всего мы имеем доступ к ним. Но из-за того, что они спрятаны от нас, или пути, как их найти, эти пути спрятаны от нас, кажется, это все недоступно нам. Если что-то, понимаете, степень доступности или степень недоступности разные. Может быть, какая-то вещь для меня недоступна, а для нее доступна. Может быть, какая-то другая вещь для меня с ней недоступна, а для кого-то доступна. Точно так же в связи с невозможностью. Иисус сказал, верующий, для верующего нету ничего невозможного. Невозможно от невозможного рознь. Что-то может быть для меня невозможно, это не значит, что для него это невозможно. То есть невозможности или невозможно, это относительно. Иногда бывает, что в определенном возрасте что-то для ребенка невозможно. Но когда он становится старше, для него это становится. И для Иисуса все было возможно, когда он был в теле. Потому что он совершенный. Он знает все пути, и он знает все. Для меня некоторые вещи, которые были у Иисуса доступны или возможны, для меня сегодня может казаться невозможно. Почему? Просто потому, что у меня нет того уровня знания и способности, который у Иисуса. Если он был бы на моем месте, он посмотрел на эту ситуацию, сказал, Григорий, что ты плачешь с утра до вечера. Если он решил это мигом. Почему? У него есть знания и способности, соответственно, это проблематика. У меня этого нету. Поэтому из-за того, что мне чего-то не хватает, эта ситуация становится для меня невозможной. То есть, по сути, невозможного нету, не бывает. Поэтому именно в этом ключе Иисус сказал, если будете веровать, то ничего невозможного не будет для вас. Все возможно Богу, и дальше он говорит, все возможно верующему. И сегодня я как верующий стою перед дилеммой. Я решаю молитвами, постами, еще что-то не решается. Для меня это невозможно. Но если пришел бы человек, который имеет больше способностей и больше знаний по отношению к этой ситуации, он бы решил это, он сказал, что это невозможно. Это возможно. А если и для него было бы невозможно, пришел бы сам Иисус, он бы посмотрел, сказал, маловерие. Он бы это решил тут же. Это значит, что невозможного на этой земле не может быть. Давайте я поговорю с вами. На каждом уровне роста в духе
мы сталкиваемся с ситуациями, которые возможно, а рядом, которые не. По мере того, как мы растем, возможные ситуации должны оставаться больше, и невозможные должны оставаться меньше. Если наоборот, значит мы не растем в духе, а мы идем в регресс. Вы заметите, вы могли сказать, давайте я рассмешу вас. Когда мы начинали веровать, как ни молись, у меня получалось. Но чем больше я в церкви, как ни молись, ничего не получается. Почему? На самом деле, мы должны перейти от невозможного к возможному. Но почему-то стало наоборот. От возможного к невозможному. Это значит, что мы не растем. А мы спускаемся вниз. Что-то тут не то. Я сижу и думаю. Иисус сказал, если будете веровать, ничего невозможного у вас не будет. Для Бога нет ничего невозможного. То есть, потому что вера приводит нас в то же измерение, как сам Бог. То есть, для Бога нет ничего невозможного. А для человека много невозможного есть. Но Иисус сказал, но если условие, будете веровать, то вы выйдете на такое измерение из-за веры. На то измерение, на которое стоит кто? Бог. То есть и для вас тоже все ситуации будет возможно. То есть вера – это трамплин, чтобы выйти в измерение Бога. Только в это измерение все невозможно становится возможно. Хорошо, давайте подойдем к этому вопросу с другой стороны. Что делает ситуация невозможной? Или кто делает ситуацию невозможной? Откуда берется невозможная ситуация? Откуда приходит невозможные обстоятельства, которые невозможно решить? Смотрите, есть три источника, или есть три силы, которые могут делать что-то невозможное. Человек, человеческие способности, человеческое знание, человеческий навык. Итак, человек может сделать что-то, которое будет для меня невозможно. Только что я соприкасаюсь с невозможным. Никак. То есть это сделано руками человека, но они раскрутили, и я стою, не могу разбираться. Это для меня невозможно. Но кто это сделал невозможно? Человек. Знаете, вы мне подскажете, есть такой кубик, который называется кубик Рубик, да? То есть, когда все стороны хорошие, я могу это взять, я человек, своими руками заворожу. И все. И даю тебе, ты смотришь, как? За 5 минут тебе надо сделать. Нет, это невозможно. Видите? За 5 минут? Нет, это невозможно. Я однажды смотрел телевизор. Этот ребенок, я сказал, это невозможно. Как это возможно? Видите? Почему? Для меня, для некоторых из вас, для некоторых из нас, это невозможно. Кто-то взял кубик Рубика, вот так сделал, перепутали все и дает сказать, за 2 минуты собери. Теперь как? Нет, это невозможно. Видите? Но если кто-то имеет больше знания и способность к этому, он придет, сделает это. То есть для него это, видите? То есть, чтобы человек не запутал, Бог говорит, это возможно поставить все в порядок. Вторая сила или личность, которая может делать вещи невозможно, которая может ставить перед нами ситуацию, которую нам кажется невозможно решить, это дьявол. Дьявол специалист, потому чтобы делать так, чтобы вещи становились невозможными. На это он и делает акцент. Поэтому иногда человек может заболеть такой болезнью, демонической, и врачи сказали, нет, это невозможно ему помочь.
однажды, у первого народа Божьего в Израиле был голод. Это в Старом Завете написано. 4 царство. На самом деле, сирияне оккупировали Израиль. И царь сирийский своей армией, и в той армии еще был это Нееман, который очистили только что от проказа. Они оккупировали и стояли у ворот города. Не выходить и не заходить. Не покупать и не продавать. И животные, которые у них были в городе, резали, ели, они закончились. Так что голова, это ослица, стоили так дорого, что надо было семьями собирать копейки, чтобы купить одну голову. И некоторые семьи, женщины, ели своих детей по очереди. Царь сказал, это невозможно терпеть. Поскольку все стало невозможно, так что кто-то виноват. Всегда кто-то виноват. Нашли кого виновата? Пророка. Сказал, Елисей надо убить, отрубить голову, потому что это из-за него. И, вы знаете эту историю. Потом Елисей сказал, завтра в то же время будет достаточно муки, достаточно масла, достаточно. И оруженосец царя, помощник его, сказал, пророк, если даже Бог открывает окна небесные, нет, это невозможно, чтобы завтра это исполнилось. Елисей посмотрел и сказал, ты это увидишь, но кушать не будешь. И написано, так и произошло. Как произошло? Бог ответил на вопли людей. И он посылал слово. И слово не пришло к народу, ни к царю, ни к кому. Слово к кому-то там пошло. Это слово сработало так, что враги бросили золото, серебро, еду, мука, масло и выбежали. Слово заставили их убегать оттуда. Но никто не слышал, как Бог с ней поговорит. Только Елисей дал такое слово веры, слово утешения, что завтра все будет хорошо. И этот человек сказал, даже если Бог открывает, то есть, он признает, что Бог открывает, может открывать, но это чудо, чтобы завтра была полнота еды в этой стране, говорит, нет. Даже если открывает Бог небесное отверстие, нет, это не может быть. То есть для этого человека, для этого народа, это чудо, которое провозгласил пророк Елисей, было выше, вообще невозможно. Возможно, что Бог может открыть окна, но невозможно, чтобы завтра мы были накормлены. Это невозможно. Он не сказал, невозможно, чтобы Бог открывал окна небесные. Нет. Он сказал, даже если Бог открывает окна небесные. То есть это возможно. Но это требует больше, чем просто открывать форточку небесную. Это невозможно. Итак, вторая сила, которая могут делать ситуацию невозможной, это дьявол. Мы должны помнить, что дьявол специалист, потому что все путает так, что все казалось невозможно. И демоны атакуют, они делают такие вещи, что кажется невозможно избавиться. Мы должны помнить, есть уровень, где сидит Бог. Там все невозможно становится возможно. И когда человек верит, растет в вере, вера позволяет нам выйти на тот же уровень, где Бог, чтобы и для нас невозможно становилось возможно. Может быть, здесь вопрос. Хорошо, если дьявол сделает что-то невозможное, как мне это решить? Если человек сделал ситуацию невозможной, как мне это решить? Третья сила, кто может делать вещи невозможные для человека, это кто? Бог. Есть вещи, которые Бог делает невозможно для людей.
Если Бог сделал что-то невозможное для людей, только Он сам может это распутать. Никому не удастся. Ни дьявол, ни демоны, ни люди. Если сатана сделал какие-то вещи, и эти вещи стали невозможны для нас или для людей, что надо сделать? Надо разрушить и выгнать того, кто стоит за этим возможным. Когда он уходит, тогда Бог даст нам увидеть, скажи увидеть, как привести это невозможно в возможно. Если человек сделал ситуацию невозможной, что нам надо делать, чтобы решить эту ситуацию? Аминь. Есть кто-то, кто знает, как распутать это. Поэтому молитвы наши, мы должны знать. Если мы молимся в этом направлении, Бог не всегда скажет тебе что-то. Когда ты помолился, Бог сказал, посмотри, сказал, это сделать невозможно для тебя. Ну просто ты не умеешь это делать. Хорошо, я слышу молитву. Аминь. Хорошо. И Бог посылает слово кому-то. И ты встречаешься с кем-то, вы поговорили, потом, вот это, ты что, да, я это сделаю. Видите? То есть молитва отвечается по-разному. Давайте слово невозможно поставим слово недоступно. Тоже такой же механизм. Некоторые вещи недоступны. Недоступны для меня, но для него доступны. То есть, когда я молюсь, не обязательно должен произойти взрыв в молитвах. Нет. Бог ответит. Что Он сделает? Он устроит пути, чтобы я соприкоснулся с человеком, для которого это доступно. Поэтому Он говорит, я отвечу и покажу тебе великое недоступное. То, что казалось тебе недоступно, я покажу, как решить это, как идти к этому. То, что было спрятано, для тебя это недоступно. Ты не мог иметь доступ туда. Я открою это. Ты увидишь, что он станет доступным для тебя. Поэтому, когда мы молимся, мы должны прежде всего понимать, что Бог чаще всего отвечает словом. Не голосом, а словом. Иногда голосом, но чаще всего словом. Это слово не всегда будет направлено к тебе. Это может быть направлено к кому угодно, к чему угодно, в связи с ситуацией, чтобы Бог дал тебе доступ к успеху. Эта женщина с ребенком плачет. Невозможно. Как выжить дальше? Воды нету, еды нету. Бог ответил. А потом Он открыл ему глаза. Итак, серьезная проблема здесь. Не в том, что Бог не отвечает нам. Мы не знаем, по каким схемам Бог, отвечая, действует. Поэтому нам кажется, что Он не отвечает. Иногда Бог, отвечая, открывает именно те пути, приводит нам людей, обстоятельства, ситуации, которые становятся путеводителем к возможно. Мы не пользуемся этим. Почему? Потому что глаза наши удержаны. Мы не можем распознать, что эта ситуация и есть ответ от Бога для того, чтобы через эту ситуацию я вошел в славу. Люди, обстоятельства, ситуации становятся путеводителем, чтобы привести нас к невозможному. Что надо делать? Нам надо молиться, чтобы Бог открывал нам глаза, чтобы мы начали видеть, как реализуются Его ответы в нашей жизни. Бог захотел кормить пророка Илии, когда небо было закрыто. Когда пророк находился на берегу маленькой реки, источник воды, он там пил воду. А потом этот источник иссяк. Вода тоже высохла, испарилась. Мне кто-то сказал, а что Бог не мог там воспроизвести или благословить так, чтобы ничего не произошло? Не знаю, не мог. Не хотел.
Потому что у него были другие планы. Потом сказали, хорошо, я буду тебя кормить мясом и хлебом. Кому Бог сказал, чтобы мясо и хлеб приходили к пророку? Вороны. То есть мы видим, что Бог может говорить с кем угодно, с чем угодно, отвечая нам. Но проблема не в том, что Бог не отвечает. Проблема в том, что наши глаза удержаны. И мы не часто видим пути ответа. Мы не часто видим то, что Бог уже ответил. Многие молитвы, которые ты совершал все эти годы, они ответены. Бог сказал слова, и эти слова начали переводить вещи в движение. Вопрос не в том, что Бог не отвечал. Вопрос в том, что твои глаза удержаны. Видя, не видим. Мы видим сталкиваемся с ситуацией, и мы не распознаем, что эта ситуация есть ключ к тому, о чем я молился. Мы соприкасаемся с людьми, и мы не узнаем, что эти люди несут наш ответ. Бог повелели им. Скажи, они даже не верующие, как Бог повелели им. Они вообще не слышали, они не пророки, как Бог повелели им. Смотрите, Бог сказал пророку Или, иди, есть одна вдова в Сарепту Содомска, я буду кормить тебя через эту вдову. Я повелел это вдове. В Библии написано, Бог сказал, я, Бог, повелел это вдове кормить тебя. Теперь мы смотрим, как все это будет происходить. Пророк приходит в этот город, уставший от голода, сидит на лавочке и видит, какая-то бабушка ходит туда-сюда, собирает дрова. Эта женщина не приходит, о, Бог, а тебе говори, пойдем, я тебя накормлю. Вы это читали там? Не было такого. Она ходит, смотрит на него, она не знает его. Она не знает его. Она озабочена, что я соберу уголь, сделаю хлебцы, покушаю и с ребенком, и завтра, и мы не знаем, что будет. Скорее всего, умрем, потому что везде голод. Поэтому Илья сидит там. Эта женщина не подходит и говорит, вот, а тебе мне сказал Бог. То есть эта женщина, ее уши, сердце, ее уши физически никогда не слышали повеление Бога, что придет тебе пророк и накорми его. Не было такого. А Бог сказал, я повелел ей. То есть он сказал слова, которые пришли в жизнь этой женщины. Какая-то часть жизни этой женщины услышали Слово Божие. Самое трудное на земле – это слышать Слово Божие. Легче слышать голос. И иногда можно услышать настроение Бога. Но голос можно, а слова трудно. Потому что слова идут направлено куда, к чему угодно. То есть женщина собирает, чтобы приготовить, и послезавтра умереть сыном, и видели, пророк проходит мимо. Пророк, женщина, принеси мне то. Она говорит, а еще то. Говорит, у меня ничего нету. Если Бог ей сказал, почему она сказала, я тебе ждала? Бог не сказал, что я ей скажу. Я сказал, повелел уже. Так что иди, все. Мы поговорили с ней. Она ничего не знает. Она видит это дедушка, который просит хлеба. Но иди сделай. У нас вообще караул. Чуть-чуть осталось и завтра кранти. Сказал, подожди, иди сделай сначала для меня. И она сказала, теперь я понимаю, это ты, о котором мне сказал Бог. Нету. То есть эта женщина, если мы взяли ее сюда, скажи, засвидетельствуй нам, как Бог тебе сказал, вы о чем говорите? Я не понимаю, что вы имеете в виду. Какой Бог, что мне сказали? Нет такого. Я вам говорю правду. Но почему-то Бог говорит, что я ей повелел. И даже не просто сказал повелел. То есть она согласилась. Это слово царя повелел. Женщина, сделай то и то, моего пророка. Yes, sir. А в реальности этого ни пророк не видит, ни эта женщина не знает. И вы видите, она соглашается. Она не соглашается, потому что Бог ей что-то сказал. Мы точно не знаем, как она соглашается. Скорее всего, она соглашается, потому что в культуре
тогдашние некоторые народы, не у всех, они всегда проявляли доброту к пришельцам. Да, я верю, что она согласится из-за этого. Сначала не было обещания. Сначала он сказал, потом сказал, хорошо, и сделай для меня и то. А потом он сказал, когда ты сделаешь, то и то не будет заканчиваться. Она пошла и сделала. То есть она не слышала Бога, но она слышала человека. Но человек не повелели, а Бог сказал, я повелел. То есть все хорошо, она уже согласилась. Поэтому Бог говорит, может говорить даже, я верю, что Бог заговорил, когда взяли пророк Даниил и бросили в ров львов. И львы их выпустили, чтобы они сожрали его. Они вышли и пришли и сели рядом. Бог сказал, место. Но ни пророк не слышал, и я знаю, что и львы тоже физически ничего не слышали. Но они что-то почувствовали. Им лень есть этого человека. Им стало лень, как бы прикасаться, трудиться. Они сели и смотрели, любовались им. И все. То есть Бог что-то сказал. Бог что-то сказал. Смотрите, Иона, пророк Иона. Бог повелел, чтобы он пошел и пророчествовал Ниневе. Потом он не хочет. Дискутирует с Богом, говорит, нет, лучше смыться отсюда. И убежал. И вошел в какой-то кораблик, там, где груз спрятался в самом дне этого корабля. Бог посмотрел, хорошо, ты со мной шутишь. Бог сказал слово ветру и море. Море сказали, и ветер сказал, есть шеф. И все, они начали бить по этой лодке. Потом капитан с помощником сказал, тут что-то не то. Тут что-то сверхъестественное. Это впервые так мы обеспокоены море. Таким образом, и они начали разбираться, что происходит. И он понял, что если я буду продолжать молчать, и я, и им, и особенно им, просто мы утонем. Он пришел и признался. Что он сказал? Бросите меня. Как только вы бросите меня, все закончится. За что Бог сказал ветру и море. Бейте эту лодку до разрушения. Как только этот, который прячется там, вы знаете его. Как только вы увидели, что он вышел и бросили его, остановите. Сказали, есть шеф. Как только бросили его, то есть Бог говорит всегда. Всем. Это должно дать нам веру, что когда мы молимся, Бог отвечает. Но вопрос в том, насколько мы можем видеть, как осуществляются Божьи ответы. Иногда Божьи ответы осуществляются в пользу нам без нашего участия. А другие осуществляются с нашим участием. Но чтобы мы что-то делали для этого, мы должны что? Видеть. Мы должны увидеть. Мы должны увидеть. Так что мало только молиться, молитва просьбы или ходатайства. Надо чаще всего молиться. О Господь, открывай мои глаза, чтобы я мог видеть пути ответа. О Господь, открывай мои глаза, чтобы я мог видеть предпосылки ответа. О Господь, открывай мои глаза, чтобы я мог видеть ключи к ответу. Иногда ответ есть, но нам нужен ключ. Когда Бог открывает нам глаза, мы говорим, этот человек есть ключ к прорыву. Это обстоятельство, это ключ к реализации ответа, который я получил от Бога. То есть ответы не падают, что бум, ответа нет. Бог ответил. Но нам нужно иметь глаза, которые видят, чтобы иметь доступ к тому, что Бог делает. Иногда мы можем просто иметь открытые глаза от Бога и видеть, как вещи происходят. И люди могут говорить, но мы молились, ты молился, а потом... Замолчите. Потому что события, которые начались, я вижу, что это развивается ответ. Такие аргументы между нами мало. Мы хотим что-то готовое.
И когда 2 дня это не произошло, мы уже забыли. Какой-то молитва, я больше не буду. А процесс ответа, некоторые ответы осуществляются в процессе. Процесс ответа. Что-то начинает происходить. Что-то начинает происходить. Что-то начинает происходить. Ответ уже есть. Когда мы посмотрим в Библию, мы увидим, что много что делал Бог. Всегда по этому принципу. Богу приходилось открывать людям глаза, чтобы видеть, как идет ответ. Как развиваться события. Это уже ответ. Иногда мы помолились за работу. Господь, я нуждаюсь в хорошей работе. И послезавтра у тебя появится проблема на работе, где ты находишься, и тебя выгоняют. Господи, я молился за работу. И хотел идти с одной работы, как только я уволился сегодня. Завтра я попадаю на хорошую работу. Чтобы не было пробел. 2 месяца без денег. Поэтому хотелось выйти с одной работы и сразу попасть на другой. Но я начал молиться, и меня уволили. И я хожу целые 2 месяца без копеек в карман. И как ты это объяснишь? Где ответ? Ответ здесь. Без копеек в карман. Это путь к новой работе. Это путь к новой работе. Да, это путь к новой работе. Потому что иногда именно это состояние сделать так, что ты можешь начать много молиться наедине с Богом. Потому что каждый день ты шел на работу, а теперь у тебя 2 месяца без работы. Что будешь делать? Читать Библию. Молиться больше. И когда ты будешь молиться, Бог начнет пользоваться этим общением молитвенным, чтобы подготовить тебя к ситуации, которая будет на новой работе. Потому что на новой работе у тебя будет какие-то ситуации, где нужен ты будешь, чтобы преодолевать все это в духе. Поэтому это 2 месяца, это будет подготовка к новой работе. Новая работа уже получили повеление, она бежит к тебе. Нам нужно терпение. Терпение для чего? Терпение – это то время, когда мы можем молиться, чтобы Бог дал нам мир в сердце и открыл глаза, чтобы мы видели, что же Он делает. Нам иногда нужно как бы со стороны видеть, что делает Бог. Аллилуйя. Я смотрю, кто-то задумался. Поэтому я здесь, чтобы сказать тебе, большинство наших молитв, 95%, они отвечены и отвечаются. Проблема не в ответе. Проблема в том, что мы часто не имеем открытое око, чтобы видеть ключи или пути к этим ответам. А ответ уже есть. Помолись за себя сейчас. Попроси, чтобы Господь начал открывать тебе глаза, чтобы видеть. Агар с ребенком плакали и вопияли к Богу. Бог сказал слова, чтобы она вернулась. И после того, как Бог поговорил через ангел, дали мир, что он позаботится об этом ребенке, все будет хорошо. И написано, Бог открыл ей глаза. Бог может открывать глаза. Спасибо тебе, Господь. Вещь, которая больше всего расстраивает нас, это то, что у нас глаза в большинстве случаев закрыты. В Писании вы увидите даже мужей Божьи, которые страдали, потому что глаза их были удержаны. Они не могли узнать почерк Бога. Когда вы начнете от бытия, вы увидите, что даже патриархи иногда не могли отличать, где Бог действует. Эти 2 ученика, которые шли в Эмаус с Иерусалима, после того, как Иисус был распят
и воскрес. И они говорили, почему? Христос пришел, Бог обещал, народ молился, ожидали. Мы были в ожидании, мы садились к Нему. Вот, мы видели, Он был силен в слове, силен в деле. Это Он, который должен восстановить трон Давида. Но вот уже 3 дня, а мы надеялись были. Они не видят, как Бог действует и отвечает на молитвы. Иисус сказал, медлительные сердца. Разве не так было написано? То есть они это читали. Мы часто можем читать, как написано, как Бог отвечает на молитвы. В то же время они видят это. Разве не так было написано о Сыне Человеческом? Все произошло, как написано. Вам же читали, вы знали это с детства. И они пришли. И он идет, как будто бы путешественник. И когда они остановили его, и он переломил хлеб, написано, что глаза их были открылись, и они узнали. То есть они говорили с таким дерзновением, с такой печалью, но глаза были удержаны. Что сделали их глаза невидящие? Понимание. Поэтому Господь не возложил руки на глаза, чтобы открыть им глаза. Это то, что мы часто делаем. Господь, открой ему глаза. Аминь. И не открываются. Потому что глаза связаны с сердцем. Когда он начал говорить им от бытия до дня воскресения, все пророки цитировал, объяснял. И когда он взял хлеб и преломил, потому что он об этом сказал, это есть тело мое, ломимо за вас. Он это сделал, то есть изобразил опять смерть, которую он пережил в теле. То есть он дал им все истины касательно смерти и воскресения. Как только он закончил преломление хлеба, как ломимо тело, написано, глаза открылись. Он не молился за них. Что сделали их глаза открыты? Что открыли им глаза? Разумение сердца. Он за короткое 2 часа дал им все проповеди Библии касательно смерти и воскресения Иисуса. И что-то произошло. То есть познание истины. Это то, что делает наши глаза открыты. И когда Бог отвечает и высвобождает пути или ключи к ответу, мы тогда глаза открываются, и мы можем видеть. И когда рядом могут сказать, ну, ты молился целую неделю об этой проблеме, мы ничего не видим, ты сказать, замолчите и вы. Потому что я начал видеть, как Бог действует. Скажи, а как ты это видишь? Ну, потому что 3 дня тому назад ко мне приехал то-то, то-то. И мы начали говорить, он сказал мне адрес того. Я знаю, что это уже пути Божьи, что меня прийти к этому. Чаще всего у христиан нет такой образ мышления. Мы как слишком буквально. Или А, или Б. Или 1, или 2. Зачем идти в Краснодар через Москву? Так что помолились, должны упасть с неба. Не упали, значит нету. Есть. Есть. Ответы Божьи чаще всего приходят в упаковках. Или в сейф. Или в комнате. И чтобы приступить к этой комнате, надо иметь ключ. Ключ – это люди, ключ – это обстоятельства, ключ – это много чего еще. Это может быть ключом. Да, это может быть ключом. Например, ты можешь, о, Господь, я хочу, чтобы ты дал мне это самое, возможность поменять то-то, то-то, то-то. Хорошо, Господь, смотри. А потом едешь, туф, авария. Он был виноват, и заплатили тебе. Вот и деньги пришли. Хватит и на ремонт машины, и на замок, который хотели менять. Скажи, нет, а почему ты это потеря? Почему ты думаешь, что это потеря? Не обязательно. Подождите. Смотрите. Я верю, мы на это будем заканчивать. Я верю, что патриарх Яков,
уже знали, что через его дети Бог поднимет новое поколение. И народ будет расширяться, доколе не придет Мессия. Эти патриархи знали, и Бог пророчествовал Якову, и не один раз. Отец пророчествовал, благословил его пророчески, и не один раз. Он знал это. Дети родились, дети растут. Все происходит, как у всех детей. Где-то они любят драться, где-то они убили мужчину в каком-то городе, где изнасиловали их сестру. То есть они где-то они взяли это, начали увлекаться чужими богами, и маленькие эти статуи в кармане. Бог сказал, выведи детей туда, омойтесь, бросите чужие боги, которые... То есть они растут как обычные дети. Но патриархи молились за своих детей. Прошло время, братья согласились, взяли Иосифа и хотели убить. А потом пожалели и продали. И принесли результаты плохие отцу, показав кровь. Папа чуть не упал в обморок, потому что любили этого дитя. Молились и плакал. Ни голос, ни шевеление. Вот так годы прошли. Господи, я любил этого ребенка. Особо я благословил, молился за него. А Гидеон? Спустя много времени. Вот видите, ответ или слава через Иосиф пришла через путь страдания. Путь потери у отца. Ребенок, нет его живых, уже все, похоронили. А у самого Иосифа это путь страдания. А до этого он видел, как все поклонятся ему. И Бог сказал, я исполню это. Но смотрите как. То в тюрьме сидит, то позор, то продали как раб. Но в конце концов, когда пришло время, слава пришла. Поэтому есть всегда путь. Но путь это мы можем заметить, только если наши глаза будут видеть. Наши глаза часто могут видеть из-за познания истины. Аминь. А если не так, тогда надо молиться, чтобы Бог открывал нам глаза, видеть ключи и пути к нашим благословениям. Аминь.